Ну теперь давай подивимось на Крым. Что там? А, ну я бы сказал, что там истерия, там психоз. Люди реально боятся бандаризации. Люди получают достаточно разные месседжи с Киева. Эти месседжи не успокаивают, особенно когда э, главным ньюсмейкером эти становится Свобода, которая достаточно радикальными какими-то выступает Ну не вся Свобода, э, до речи... Ну Леонов тот же самый и так далее. Да, но здесь... вот с, э... Я понимаю, у, у Технебока них... был месседж. У Технебока было великолепно, здесь, здесь как бы все нормально, но дело в том, что есть и другие, у которых есть свои как бы счеты, личные <зависпот> счеты. Да. И, и вот эти... И, и это, естественно, вызывает очень серьезное ощущение угрозы в Крыму у mm -hmm. достаточно большого количества населения. Бандоризация США. Бандеризация – это их термин, то есть они воспринимают это то, что им будет навязано вот то, силовым или каким-то другим насильственным методом чужая точка зрения. На все, что происходит. То есть и э, это угроза возникнет угроза их идентичности русскому языку, ну и так далее, там как бы, 20 роков не выникало. А, ну они на самом деле э, это ощущение тревожности, оно было и, э, и и до этого. То есть это это не новый феномен, просто время от времени он обостряется. То есть вот в такие позиции ну, Мешкова ясно. Ну, вот в такие очень жесткие ситуации, которые происходят в Киеве, естественно, что они смотрят телевизор, телевизор имеет свойство увеличивать да, события, то есть он приобретает такой вот вселенский масштаб, то, естественно, конечно, люди пугаются. Люди пугаются, и, а, а кроме этого есть еще как бы некоторые вещи. То есть, естественно, Донецк и Макеевские, которые были при власти в Крыму, естественно, они этот Крым зачистили просто под, под ноль. А вот, э, зачистили вообще просто вот как бы от э, экономики, э, от развития от всего. Ну То так есть, а что же люди народиют, что а На они, компанию... Они в какой-то степени, э, они бы, может быть, и радовались, э, но вопрос заключается в том, что они э, боятся, с другой стороны, того, тех, тех, которые сидят в Киеве. Вот, вот такая очень достаточно сложная ситуация. А потом есть группы, которые увидели в этом окно возможностей. Вот, вот сейчас а, э, для да, для них. Да, окно да, возможностей. И То мы, значит, тут... давайте максимально возьмем чего-то там, да? То есть а -а -а. вот раньше мы не, у нас не получалось, государство было. Святой ну, Виктор Федорович Немая, а мы с Ая. Залишившись. Да, да. Вот, вот давайте вот и возьмем, что -то. То в таком плане. Да. То есть вот это, это тоже присутствует. Естественно, есть крымские татары, которые... Вот, э, До да вот... речи, не боятся бандеризации? Нет, они не боятся бандеризации. Сегодня э, митинги под Верховной Радой и Крыма. Э, слава Украине, героям слава, они как бы звучали Но... как с уст крымских татар в первую Гепард, очередь. Гепард в Харькове тоже. Кричав, но еще давно. Ну, вот. но э, в данном случае э, крымские татары кричат совершенно искренне э, эти лозунги, ну, да. и, и, и для них, и для них э, Украина – это гарант их э, безопасности. Да. И очень много вообще э, вот сейчас и вообще в Крыму завязано на безопасность. Поэтому э, если говорить о том, что нужно делать в Крыму, то, наверное, э, нужно изначально говорить о том, что необходимо месседжи, которые подтверждают э, готовность Киева э, к тому, что ничего изменяться там не будет. Люди в какой-то степени должны сами дозреть до изменений. Да? Они еще не готовы, они просто испуганы. Испуганные люди, они э, не способны мыслить. Люди должны успокоиться, люди должны э, постепенно, и я знаю, эти процессы идут, э, уже заниматься местным самоуправлением, э, контролем за действия власти и так далее, и так далее, то есть там достаточно большое количество общественных организаций в Крыму, но и, и есть большое желание заниматься общественной работой но и, и вот этот есть испуг, этот испуг просто нужно немножечко, а что мы сказать эти слова? я думаю первые лица страны должны сказать эти слова но на, а на сегодняшний нет... день есть э, побоевания, и честно говоря, я понимаю такие побоевания на їх місці. Ну, умовно кажучи, у нас є виконуючий обов'язки президента. З всією э, повагою до цієї людини, до її діяльності, він виходить і каже, Крим, заспокойтесь, у вас нічого не буде мінятися. Ви хочете жити от в такому середовищі, в такому фресі Продов... да, продовжуйте. Це ваше право, ваше право, це вірно. Окей, правильно. То есть mm -hmm. они не древно называются автономной республикой. Живите так, как вы хотите. Единственное, что вам не позволят порушивать территориальную целостность государства. А люди скажут, с всей до вас повагой, Александр Валентинович, но Але у нас в травне перевыборы. Ну, поэтому должны выступить не только вот исполняющие обязанности президента, должны выступить ключевые игроки, в том числе и те, которые идут на выборы они должны тоже заявить о своей позиции. Кличко должен заявить, Тимошенко еще. кто-то. Допкин. Допкин том То есть, Добкин. Добкин, в том числе. То есть а, ну, Допкин, конечно, может заявить только анекдотическую какую-то позицию. Но текст нормально будет. А, но ну, ключевые, ключевые игроки должны заявить свою позицию. Но здесь есть очень важный момент. Дело в том, что крымские татары а, а, вот до этого времени и в течение последних трех лет происходила ситуация, в которой крымские татары были практически по, не было доступа к ресурсам никаких. То есть по сути дела все были уволены, все крымские татары, находившиеся во власти, были уволены. И Могилев проводил очень жесткую антитатарскую позицию в отношении Меджлиса и все прочее. А сейчас вопрос стоит и ключевой вопрос там на самом деле это вопрос премьера и ресурсов власти. Uh, и вопрос стоит теперь, окей, okay, я понимаю, что этот вопрос, который нужно обсуждать, и этот вопрос, который является абсолютно нормальным предметом переговоров. Пример и, соответственно, все, что вокруг этого связано ресурсы. Но должен быть доступ тогда не только одной группы, а и других групп к ресурсам. То есть крымские татары должны получить тот же доступ к ресурсам. И только при таком условии мы... Русская националист, пожалуйста, украинцы, пожалуйста, крымская пожалуйста. Но только такое коалиционное правительство, созданное, может обеспечить стабильность Крыму. И если они попытаются опять вот эти группы, которые попытаются вот таким вот путем узурпировать власть, да, путем реализации этих окна возможностей, то конфликт будет продолжаться и только усугубляться. Да. А... С крымской темы. Перейдемо на загальнонаціональну. От концептуально чим має закінчитися? Не не закінчитись. Завершитись. Да. Або навіть не завершитись, а стати якимось таким от етапними досягненнями, від яких можна рухатись далі. Ну, это зависит от того, как, о каком периоде мы говорим. Если ну, мы вот. говорим от, о этом кратковременном периоде, то, конечно же, это должна быть стабилизация, это решение вопросов безопасности обязательно, а, это проведение выборов, это ста экономическая стабилизация. и президента? Чей... Нет, и парламента, естественно. Конечно, перезагрузка должна осуществляться полностью, по новым правилам, по открытым спискам и так далее. Топ -топ. То есть это все нужно это... ухвалить? Конечно, да, это все нужно сделать. А вот, а, а, И это, ну скажем, вот, на это все уйдет год, в целом. Да? И есть еще иллюстрационные вот проблемы, о которых много говорят, но очень трудно понимают, как это сделать, и это тоже нужно обсуждать. Вообще, но вот, тоже, каждый, каждый, каждый из этих вещей ну, нуждается в обсуждении, в достаточно серьезном публичном обсуждении. Это должно быть консенсусом, практические решения. То есть люди должны консенсусом принимать это, ну, максимально, сколько это возможно. А, то есть как бы идея есть, она, она в общем поддерживается всеми, но должна быть выработана процедура, которая должна быть справедливой. Вот это очень важно, потому что и, и я вот благодарен Удару вот за, за вот, по -моему, последний вот парламентский день, когда они выступили за то, что необходимо полностью поддерживать процедуру. Да? Вот, что, что хватит революционной досильности хватит вот этих э, целесообразностей нужна процедура я им очень благодарен потому что они остановили вот это все То есть и это и сейчас мы должны <зву> <monitor> вот переходить на процедуру мы, мы ни в коем случае демократия мы ни коем случае не должны <зву> <elles> ломать процедуру мы можем ее упрощать мы можем сделать ее легкой там как бы понятной, доступной, но она должна быть и она и она создает ощущение честности вообще этой игры это очень важно. А, а если говорить а в целом что хотелось бы видеть я хотел бы видеть конечно движение украины к открытому обществу обще... открытого доступа общество открытого доступа это то что в общем как бы описано в политологической литературе там это как общество открытого доступа это вот европейские страны европейский союз и там 25 8 или 29 стран, то есть которые... Ну, они все по-разному. Да, но э, там э, предполагается, что политическая конкуренция, экономическая конкуренция, четкие правила игры, отсутствие э, привилегий, э, защита прав э, всех, э, обеспечение доступа, свободного доступа к ресурсам и вот э, и, э, очень ограниченный доступ, ну, как бы, неиспользование политической ренты, вот для... Э, обогащение. То есть, а распределение этой аренды максимально широко, в, то есть общество такого, скажем, справедливого распределения. Но не, не с точки зрения вот такого советского да, понимания а о то, вот ну, том, что вот политическая аренда, в что максимально распределена. Сейчас по... У меня все вражение, что и справедливого распределения не было. Ну, относи, он был относительно, то есть они, монопози, очень узкая группа монополизировала в своих руках распределение и этим, собственно, управляла этим государством. А здесь речь идет о том, что вот, как бы, разные группы интересов, которые возникают. А, и, и я, я большой сторонник а, а коллективного действия, да? то есть группа, если вот ты ощущаешь, что у тебя интерес, есть какой-то интерес, ты должен объединяться с другими людьми, которые имеют тот же интерес, и а, защищать его или бороться за этот интерес. И, и здесь не, не должно быть исключений. А как обеспечить себе реставрации? А, э... будет Если стали правила, разумели, и так далее, и тому подобное. В принципі, я не думаю, що більша частина електорату партії регіонів і Віктора Федоровича, ну Віктор Федорович, там, дай Боже, ми його більше ніколи там в телевізорі не побачимо, хіба що з залу суду. Але от партія регіонів нікуди не дівається. І маю, чесно кажучи, надію, що вона не буде заборонена, бо це неправильно. Неправильно, абсолютно. Да. Так от, вони йдуть на чесні, прозорі вибори. І створюють більшість. Ну, во-первых, а сейчас, сейчас, сейчас представить это достаточно сложно с учетом того, что произошло. Вот. Но многое будет зависеть от того, насколько нынешняя власть не будет совершать ошибок. Это вот это, это первое. Если нынешняя власть начнет вдруг по каким-то причинам совершать те же ошибки, которые совершают... ну на Болтере приезжают в офис Ренетория типа того, да, вот тогда мы увидим ту же самую картину и, и их просто снесут. Но вполне вероятно, что э, на самом деле снесут и партию регионов, снесут, и э, нынешние политические партии придут кто-то другие. Ну и вот. правый сектор. Ну, правый сектор, я думаю, что пока говорить о правом секторе, как о некой такой политической силе, в общем, не приходится. Я думаю, что это пока выглядит достаточно очень сырым материалом. Они идеологически инфантильны, я бы сказал. Окей, okay. и вот тут вот, дозволю себе, мы еще 4 минуты, бонус трек, четвертое питание Когда люди с щитами и битами, мают с улицы. Как можно быстрее, на самом деле. Да, а, а зараз э, выполняющий обовязки министра внутренних справ Арсен Борис Чаваков сам про это сказал, что потребно повернуть милицию на улице. Абсолютно верно. А есть, если часть этих людей, которые с щитами битами э, была на улицах, хочет э, в дальнейшем э, войти в состав подразделений, полицейских подразделений или гражданскими, ну то есть как бы сделать это частью своей жизни. по ну, в Штатах Национальная Гварда. Да, они должны тогда э, принять присягу и со пройти соответствующие процедуры и тому подобное. А тот, кто э, не хочет это сделать, он должен получить соответствующие награды и там еще не знаю, ну, то есть некое поощрение, которое вот, для него это будет важным, ценным. А, и это, вот это ощущение того, что он не зря здесь стоял, он не зря выполнял эти все функции. Но очевидно, что люди должны уйти с улиц, вооруженное или парамилитарное образование должны уйти с улиц как можно быстрее, потому что это, от этого зависит безопасность, вопрос безопасности. И взаимоспокойное э, життя конечно, в стране. Конечно. конечно. Потому что э, это было понятно, когда происходило то, что происходило, а сейчас это уже, в общем, как бы излишне. Дякую. Дуже цікаво. И дуже мало часу, нажать. А, я нагадаю, у нас в гостях был Игорь Семиволос. Мы говорили про революцию тут. Еще побачимось.